Всем привет, хотел бы сегодня вам показать такую фишку Как можно быстро разогреть свои пальчики на правильный хит крипов Например, я проснулся утром, моя первая игра Я хочу поиграть на керри, но боюсь, что Первые пару пачек я точно смогу плохо завосхитить Потому что мне надо сначала раскликаться, к примеру Чтобы сделать это еще до игры Просто заходите в навчание у вас выбранный по дефолту первый ступень, переключайтесь на третий и выбирайте первый вклад, восстание удар. Дальше вам дают любого героя на выбор. Ну, например, антимах. Вы можете выбрать, кого вам удобно. Тут краткие правила, вы можете с ними потом сами ознакомиться. Вам дается вначале два фейрика, вы можете их в принципе съесть, если хочете, ну или и играть с плюс 4 урона от стандартного. А так выправляет из героем первого уровня. Ничего сверхъестественного. И просто привыкает к КС у Пользуйтесь.